Привет, дорогие друзья, и теперь у нас на канале новое авто, а именно Hyundai Getz 2010 года выпуска АКПП объемом 1,4 литра. Машина беспроблемная, но как и большинство автомобилей, у нее есть и болячки, и иногда возникают проблемы. Наша проблема заключается в том, что при заводе автомобиля на холодную сильно свистит ремень генератора, и сегодня мы это устраним. Ослабляем болт крепления трещоткой и головкой на 12. Есть две причины возникновения свиста. Первая причина — это устарел ремень генератора и требуется замена. И второе — это провисание ремня генератора. Скорее всего, ослабло натяжение ремня генератора. А этот болт нам надо закрутить головкой на 12. И потом затягиваем обратно болт крепления. Проблема устранена, мотор работает при полной нагрузке. Всем спасибо, ставьте лайки, пишите комментарии. Счастливо!